У Ромика сегодня день рождения, ему 1,5 годика. И сейчас детки будут задувать тортик. Молодцы! Какая вкусняшка! Вкусный торт. Все ждут торт, и Кирюша ждет торт вкусный, который приготовила тетя Аня. Ромик хочет торт. Ромик первый попробовал торт. Ай, как вкусно. И Гриша хочет торт. И Кирюша ждет торт. Да? Все, снял.